Азовфарм занимает лидирующую позицию в Мариуполе. А во Львове это первая аптека нашей сети. Новая аптека удобно расположена в исторической части Львова, непосредственно близости к жилым зданиям. В этой аптеке также, как и во всей сети, будут действовать социальный проект. А это значит, что лекарственные препараты и товары медицинского назначения можно будет приобрести практически по закупочной цене. Шапишу, сеть работает уже на рынке Украины 20 лет. И самая наша задача – помогать ветеранам труда. В первую очередь, ветеранам Великой Отечественной войны, детям войны. И сейчас, к сожалению, в нашей стране война. Уже два года наша птичья сеть помогает воинам АТО. У нас создано в городе Мариуполе 60 общественных организаций, которые обеспечивают волонтерские организации. Мы за два года пожертвовали нашим бойцам 8 миллионов рублей, чтобы вы понимали, что каждая копейка Оставлены в нашей отечественной сети, идет на помощь военной. Наша главная сейчас задача какая? Чтобы поскорее наступил мир, правильно? Чтобы наконец-то объединились мы, Запад и Восток. И вот первая ласточка нашей дружбы – это открытие нашей аптеки «Азуфар» в городе Львове. Благодарна вам за то, что вы сегодня с нами. И аптечная сеть всегда нам приятно заботиться о вас. Самое главное, что мы вам гарантируем – это широкий ассортимент. Доступные цены, потому что мы себе зарекомендовали как социальная сеть. И, безусловно, высокое качество товара. За это мы обещаем и гарантируем. И мы хотим, и еще хотим, то же самое, мы будем изучать у вас спрос. Мы будем работать именно на вас. Как, что вам удобно, что вам приемлемо. Но самое главное, безусловно, это цена, качество и ассортиментов. Будьте большое. нашими клиентами. Спасибо мы сегодня большое. будем подарить вам все подарки и раздадим вам бонусные карточки. Бонусная карточка позволит вам на следующую покупку расплатиться этими бонусами. То есть удешевит вам последующую покупку. Я председатель Львовского городского совета ветеранов Украины. Мы благодарны мариупольцам, что вы позаботились о ветеранах во Львове самыми низкими ценами. И благодарим ветеранами Мариуполя. Мы близки по духу, по сердцу, по нашим чувствам. И пожелаем, чтобы всех нас было хорошо, а вы хорошо слушали ветеранство. Дуже нас гарно тут привітали на честь її відкриття. У мене якраз 19 грудня день народження, то на Миколаї я отримала чудовий подарунок. І я думаю, що якраз до Миколая всі наші ветерани і мешканці міста Львова отримали чудовий подарунок. Бажаємо успіху, натхнення і удачі в цій нашій аптеці. Дякую вам за вашу вашу Я думаю, что мы будем приходить сюда чаще, потому что все время приходим в лекарства, но так уже какие у нас горячки. Поэтому благодарю вас, вас за ждение. Я не знаю, что это Такая Я не знаю, что это такое. Я не знаю, что это Львове это наша первая аптека, которая называется Азофару. Номер 5, она находится по адресу Городоцкая, 82. Это мы интересны тем, что, что у нас самые низкие цены. У нас очень большой ассортимент лекарственных препаратов. У нас мы отвечаем за качество лекарств